В начале заседания министр здравоохранения Томас Цахнакия проинформировал о ситуации в Абхазии. По его словам, по договоренности с Минздравом России в Абхазии работает вторая бригада российских медиков из 8 человек, 2 из которых реаниматологи. При этом Минздрав РФ осуществляет дистанционную консультацию наших специалистов. По словам Томаза Цахнакия, Минздраву необходимо около 5 миллионов рублей до конца месяца для приобретения средств индивидуальной защиты и медикаментов. Партию тестов ПЦР-диагностики уже заказали. После последней встречи с делегацией Минздрава Российской Федерации буквально на следующий день по Краснодарскому краю был издан приказ Министерства здравоохранения Краснодарского края по маршрутизации наших пациентов, в том числе отдыхающих, и туристов и наших непосредственно граждан в клинический центр для лечения ковидных больных. Это Сочинская инфекционная больница, где в соответствии с распоряжением министра здравоохранения Российской Федерации был открыт дополнительно корпус для лечения этих больных. И на сегодняшний день мы уже несколько пациентов туда отправили. Томас Цахнакия сказал и о необходимости создать в каждой больнице по ковид-блоку. В каждом учреждении должны быть созданы отдельные блоки, в соответствии с требованиями санитарной службы, для того, чтобы госпитализировать и температурящих больных, и подозрительных на COVID-19, потому что всех этих пациентов ввести в ГУДАУТу это невозможно уже. Мы с вами недавно говорили по телефону. Вы обозначили следующую проблему, суть которой состоит в том, что неудобно возить кислород в емкостях, и там соответствующее техническое решение найти на месте. Этот вопрос остается актуальным? Да, это вопрос актуальный, и буквально на днях нам представили коммерческое предложение для того, чтобы провести централизацию подачи кислорода именно в основной корпус, где реанимация. И это коммерческое предложение направлено нашему премьер-министру сейчас на рассмотрение. Мэр Сухума Беслан Эшба предложил запретить проводить все торжественные массовые мероприятия, в том числе и свадьбы. Рекомендации следующего характера от администрации города. Возобновить ограничения по кафе, ресторанам для проведения широких массовых мероприятий. И можно пока рассмотреть в виде обращения к нашему населению воздержаться от проведения свадебных и торжественных мероприятий. На чем это основано? Да? Мы все понимаем по той информации, которая у нас есть, что в основном контактирующие, которые потом становятся носителями COVID-19, они в основном там и приобретают его. Начальник управления образования столицы Астан Датаркил считает, что школы не стоит закрывать. Что касается наших школ, на сегодняшний день из 340 финансовых классов в каждом классе в среднем отсутствует 3-4 ребеночка. В дошкольных учреждениях ситуация получше, чем в общеобразовательных школах. Есть классы, где у нас по рекомендации СЭС классы закрыты. Это в 10-й средней школе у нас такая картина. По 4-й средней школе в одном классе, в 9 классе весь класс ушел на карантин. То есть на самоизоляции у нас получается где-то 180 детей на сегодняшний день по городу Сухум. Если брать нашу работу по учебной части, мы сделали щадящий график, исключили все тематические работы, факультативные работы, группы продленного дня. То есть практически мы сделали щадящий, скользящий график расписания. Это значит, что начало младшего звена, учебный процесс начинается в 8:30. Среднее звено приходит в 9 утра для того, чтобы не было скопления. По, рекомендациям, фильтр зоны, мы все дополнительные входы были открыты, и поэтому дети, кстати, не соприкасаются, не сталкиваются, увеличили работу медперсонала. Медицинские работники у нас во всех школах работают с утра до 2 дня, пока идет у нас учебный процесс, мерить температуру бесконтактными термометрами
термометрами, обрабатывают антисептиками. Это все, что есть, нас обеспечила администрация города Сухум. На сегодняшний день с этим у нас проблем нет. По мнению главного санитарного врача Абхазии Людмилы Скорик, мероприятие, посвященное Дню Победы и независимости 30 сентября, проводить можно при строгом соблюдении всех санитарно-эпидемиологических мер. Премьер-министр Александр Анква поблагодарил медиков, находящихся на передней линии борьбы с коронавирусом. Глава правительства также выразил благодарность Министерствам здравоохранения Российской Федерации и Краснодарского края за поддержку, которая очень важна и эффективна. Обращаемся к нашим гражданам с большой просьбой проявить бдительность, реальную бдительность, проявить усердие, проявить внимание к себе, к своим близким, к детям, выполнять поручения санитарной службы. Это очень важно. Это надо делать умело и тонко с учетом того, что сегодня у нас еще идет курортный сезон. И по тем сведениям, которыми мы располагаем, соответствующее министерство, курортный сезон имеет продолжение. С одной стороны, это неплохо, но с другой стороны, надо понимать, что нам надо более чем сделать все для сохранения здоровья населения. Каждому, без излишних разговоров, без, если хотите, я употреблю это слово, ненужного популизма. Тут нужна конкретика. Эту конкретику мы можем обеспечить. Мы ее можем обеспечить потому, что руководство страны в лице президента, нашего штаба ни на минуту не ослабляли внимание к этой проблеме. Ни на минуту. Вот тот штаб, который сидит здесь, не прекращал работу ни на один день. У нас были правильные формы, и мы будем продолжать это делать. И Минздрав, и санитарная служба, все коллеги, погранслужба СГБ, МЧС, все таможенники, все, кто задействован в тех местах, где большие потоки людей. Все они приложили немалые усилия для того, чтобы ситуация была лучше. В первую очередь приносим огромную благодарность нашим медикам, работающим в Гудауте, в Гудаутском госпитале, в Гудаутской больнице. Они делают очень тяжелое и очень важное дело, очень рискованное. И санитары, и медсестры, и нянечки, и врачи, врачи, которые там по штату работают, врачи привлеченные, медсестры привлеченные. Несомненно, руководство страны оценивает их работу как очень важную и очень высокую. Мы хотим поблагодарить наших российских коллег, которые уже долгое время работают с нами, работают в красной зоне, работают не выходя оттуда. Мы хотим передать слова благодарности Министерству здравоохранения Российской Федерации, Министерству здравоохранения Краснодарского края за поддержку. Она для нас очень важна. Она для нас очень эффективна. Минздрав находится в постоянном контакте. Минздрав занимается, члены оперативного штаба, которые при Минздраве, постоянно этими вопросами. У нас есть на сегодняшний день необходимое НЗ медицинских препаратов. У нас есть средства защиты, но это не означает, что мы не будем пополнять эти резервы. Пожелания санитарной службы объективны. Есть поручение президента, уже вы услышали, мы решим кадровые вопросы, решим текущие финансовые вопросы, как говорится, заглядывая вперед. И это мы не можем не сделать. При всем при том, что есть у нас серьезные трудности среди количества медицинского сообщества, а это правда. И эта проблема возникла не сегодня. Мы как-то в одной из бесед с Асланом Георгиевичем эту тему затрагивали. И Аслан Георгиевич тогда поручил: будем направлять в медицинские вузы наших детей, давайте это делать профильно, учитывая, что
будущих специалистов, которые занимаются санитарной эпидемиологической службой, к сожалению, у нас очень мало. У нас достаточно стоматологов, много хирургов, много терапевтов. Я уже это говорил, возможно, вам это неприятно слушать, но по нашей статистике у нас только 16 специалистов этого звена. При таком количестве невозможно бороться ни с пандемией, ни с эпидемией, даже с вялотекущей инфекцией. Это точно, тут не надо делать математические выводы, это так. Значит, правительство должно ориентироваться на то, чтобы менять профиль подготовки медицинских специалистов. Такое поручение президента есть, мы уже проговаривали, мы уже кое-что сделали на сегодняшний день. Следующее. Главы администрации сел, поселков делают немалую работу. Мы это убедились на многих примерах. И в начальном этапе это было в Гагарском районе, и в последующее время. Мы обращаемся к просьбе от имени штаба сконцентрировать свои усилия наряду с другими проблемами на борьбе с инфекцией, с коронавирусной инфекцией. Вот такая просьба. Просьба пограничной службе. Пограничная служба немало сделала за это время. Но мы обращаемся к вам и с другой просьбой. Обязательное ношение средств защиты, потому что мы не можем допустить, чтобы в ваших рядах были заболевшие. В рядах таможенной службы. Везде, всюду те сотрудники в погонах, не в погонах, которые обеспечивают важную деятельность, это МЧС и многие другие, должны показать пример того, что как надо предохраняться от заражения. Возможно, эту работу мы должны сейчас дополнительно провести в министерствах и ведомствах. Всюду. Это важно, потому что у нас много дел впереди, и все должны быть здоровы. Если вы согласны с этим, то штаб будет продолжать работу и в таком режиме, и в режиме телефона, и индивидуальных контактов. Мы эту работу будем продолжать, не нагнетая обстановку. Это тоже важный вопрос, потому что часто мы, как говорится, за край. У нас такие крайности. Все катастрофа, все пропало, ничего не пропало. Никакой катастрофы нет. Мы можем мобилизовываться. Мы это доказывали не раз. И думаю, что за оставшееся время до Нового года мы сумеем значительно улучшить обстановку в стране. В том числе и с возможными рисками, которые связаны с гриппом и другими заболеваниями. Если это наше мнение, тогда мы выйдем с предложением президенту страны по ряду ограничительных мер, о которых мы говорили. Они не будут такими отягощенными, но принесут пользу. Президент Аслан Бжания также поблагодарил врачей за их самоотверженный труд и отметил, что в течение месяца в республике будет создано 100 дополнительных мест для лечения пациентов с коронавирусной инфекцией. Ряд практических решений, к которым мы в ближайшее время приступим. Первое. В течение месяца, Тамаз Мурманович, мы создаем дополнительные 100 дополнительных мест в специальных блоках по всей Абхазии лечебных учреждениях. Владимир Владимирович, соответствующие финансовые ресурсы под это дело должны быть выделены. Второй вопрос – это обеспечение ковид-центров Гудауте современным оборудованием для того, чтобы у них там был кислород в нужном количестве, в палатах и так далее. Не кустарно, а как-то по-современному. Я правильно понял проблему, да? Мы ее тоже решим. Этот вопрос должен быть закрыт к 15 октября 2020 года. Дальше, что касается увеличения штатов в лаборатории, приобретения дополнительного оборудования и изыскания средств для этих целей. Эта задача тоже будет решена до 15 числа, должна быть решена 2020 года. Что касается ограничительных мер
Эти меры здесь озвучены. Наверное, ограничительные меры надо будет вводить уже после 30 сентября, после всех праздничных торжеств. Я так думаю, хотя вы подготовите предложение. И сейчас тоже рекомендации должны быть выполнены. Это масочный режим, это то, что делается в учреждениях образования. Хочу подчеркнуть, что панические настроения под собой не имеют никакой почвы. То, что я услышал, более того, то, что я увидел и увижу, свидетельствует о том, что наши ведомства, уполномоченные ведомства, принимают достаточно эффективные меры. Но расслабляться мы не имеем никакого права, поэтому работу продолжаем. Сконцентруемся на этой работе в большей степени, и соответствующий результат в обязательном порядке будет получен. Члены штаба были едины во мнении, что следует ввести ограничения на проведение траурных мероприятий и свадебных торжеств.